познакомиться и с нами, и они приезжают немножко окунуться, скажем так, в нашу среду. Я вам скажу, что, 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 что это будет и как это будет. Да, да. Именно на отборе, участвуя в отборе, я поверил, что mm -hmm. изменения могут быть. Вот это та бригада, которая мне нужна. А что вы делали на отбор? На какие? Все делали. И бревно носили. Ну, то есть там ты с бревном ходишь и есть, и в туалет там, да, и марш-броски, и кроссы, все с бревном. И учитесь работать одной командой, на выдержку, полосы препятствия, все. Каждый день был интересен. Насколько было тяжело, настолько же было и интересно. А никто не разворачивался в Многие, да, конечно. Из там, 79 человек, да, осталось 26, к примеру. Но это была сильная команда. У меня была сильная команда. У меня сильное отделение попалось, слава богу. Все ребята как один. Нас на отборе предупреждали, что отбор это мелочи. Ну, с таким отбором, ну, никто бы это не поверил, да, что отбор это мелочи. Но когда мы попали на первое учение, мы поняли, что нам говорили правду. Что учение... Конечно, но и слава богу, учение очень серьезное, и я скажу слава богу. Эта бригада, вот я считаю, это те реформы, которые необходимы во всех вооруженных структурах страны. Пусть перемещаться к уже внимание. Не так як раніше, там планувалося максимум, починаючи від рівня штабу і вище, а батальйон тільки вже виконував вставлене завдання. Ми можемо проводити розвід, розвідку, ми можемо аналізувати противника, вивчати місцевість і планувати свої бойові дії ефективно. Відповідно для цього, для планування, ми застосовуємо американську модель. Зараз здійснюється підготовка офіцерів штабу батальйона. За Цим процесом відповідна обкатка, наскільки ефективно ми вловили цей процес, наскільки ефективно навчилися його здійснювати, буде проводитися вже під час багато національних навчань репідрайдом. у нас нет ни численного, ни технологического превосходства над врагом. Поэтому одна из тех вещей, которые мы можем сделать, это тренировки. Это тренировки не только индивидуальных бойца, тренировки штабов, тренировки офицеров. То есть армию надо сделать максимально умной. Да? То есть это тот, скажем, то направление, где можно и нужно прикладывать усилия. Если мы uh -huh. сможем, как я уже неоднократно говорил, что, к сожалению, мы сегодня маленькая советская армия противостоит большой советской армии. И сколько бы мы ни вытаскивали со складов старой бронетехники, все равно они вытащат больше. И у них есть новые образцы оружия. И у них есть больше людей, как ни крути. Вот, поэтому единственный путь это повышать подготовку как бойца, так и офицера, так и штабного офицера, так и офицера обеспечения и так далее, чтобы люди работали, начинали работать по-умному. А ти давно в Нацгвардії служиш? Ну, на срочку призвався рівного назад. Okay. Травня. А коли вирішив перейти, от цю бригаду ми До нас, виходить, вони прилітом приїжджали, ну, розповідали про нього. Ну, я так думав, думав, загорівся трошки. Було, звісно, страшнувато, тому що говорили, що тільки це здається вона. Ну а як взагалі враження? Не жалієш, що пішов сюди з кубик? Повернувся б назад? Ні. <реш> ні, то ні. А... Чим тут подобається? Максим. Навчають. Ну... Мало того, що дуже багато навчають. Дуже багато. Це По -постійно, постійно, щось нове взнаєш. Дали таку можливість навчатися на БТРчика, на новочі. Поїхав там, на півмісяці, рейчився. Зараз все багато навчають, бачилась, інженерка і поштальна пьрка. До тебе, щоб хтось підійшов і сказав, от хочу йти в національну гвардію, хочу в цю бригаду, щоб ти порадив, можливо. Або щоб сказав вилазити із шкури, пнутися, щоб в цю частину попасти.